сама из Таганрога, это маленький южный городок на Азовском море. Сейчас я живу, работаю в Москве. Работаю художником и педагогом. В Москве я окончила свое высшее образование по художественному профилю, скажем так. Последний вуз, Суриковский, который я оканчивала в Ростове-на-Дону. Какое-то время до этого занималась, но сформировалась уже и полноценно начала работать творчески здесь. Поэтому Москва для меня отдельная тема вообще в моих работах. И надеюсь, что так будет и дальше. Мастерская, в которой я работаю, это мастерская Московского союза художников, Чертановская, так называемая мастерская. Всего в районе около 80 мастерских. Достаточно интересный с архитектурной точки зрения район. Он строился к Олимпиаде 80-го, и чердачные помещения достраивались специально до мастерских, поэтому и по планировке достаточно интересно, и, конечно, как художнику приятно. Я занимаюсь преимущественно живописью, графикой практически не работаю. Ни графикой, ни скульптурой, ничем. Ну, когда учишься, естественно, все это есть в дисциплинах, но потом происходит отбор, ты от чего-то отказываешься, с чем-то остаешься. И живопись — это, наверное, та форма, которая мне ближе всего. В ней есть и композиция, и цвет, и рисунок, и вообще она какая-то теплая. Я работаю только в масле. Пробовала разные техники: акварель, темпера, гуашь. Все возможно, но не нравится. Нравится масло. Масло, опять же, очень теплый, очень пластичный, очень технически мягкий материал. Ты в процессе письма можешь вплавлять что-то, делать мягкие касания, делать жесткие касания, переписывать. Ну, скажем, по характеру сошлись. Я начала рисовать, считается, что достаточно поздно для профессиональной деятельности. Стараются отдавать лет с 7, с 10, может быть, в художественную школу. Я чуть позже попала, лет в 14 где-то. И, в принципе, я прошла практически все стадии художественного образования, ну, за исключением училища. Но вместо него был худграф, то есть была художественная школа, был художественно-графический факультет в Ростове-на-Дону, а потом Суриковский институт, и недавно я закончила творческие мастерские Академии художеств. То есть, ну, полная все вот, закрылась история с образованием. И, конечно, безусловно, образование влияет на мои работы. Не могу сказать, что это мне не нравится. Образование — это ведь какая вещь? Ты можешь им пользоваться в какой-то мере, в какой тебе нужно, а в какой-то не пользоваться, где-то отходить от него и отступать, какие-то эксперименты проводить. Было под чего отступать. Вот, поэтому я очень довольна. Новая работа задумывается обычно очень быстро. Ты видишь что-то, оно тебе нравится, и потом ты думаешь, как перенести на холст то, что тебе понравилось, так, чтобы это максимально было понятно зрителю, что там тебе такое понравилось. Вот. Ну и потом уже компонуешь, там ищешь что-то по цвету, по пятну и так далее. Понять, что работа закончена, можно несколькими простыми способами. Во-первых, есть дедлайны, если это какие-то проекты, да, то есть завтра вести на выставку, значит, работа закончена. Вот. Но в идеальном мире, конечно, законченная работа — это работа доведенная. Есть такое выражение «до замка», когда ничего нельзя ни прибавить, ни убавить. Но если доводить работу до такого состояния, можно ее замылить, и иногда нужно просто оставить ее в покое. Мне нравятся художники, которые в своем творчестве, вообще на протяжении вот своего творческого пути, смогли создать свой собственный живописный мир. Не знаю, как это объяснить лучше. Например, Сезанн или Караваджо, когда вот
все работы, если их собрать, посмотреть, они, во-первых, будут цельные, во-вторых, это будет какая-то авторская интерпретация собственного видения вот реальности. Наверное, так я сформулирую. Мне в моей, по крайней мере, жизни очень не хватает спокойствия. Спокойствия и равновесия, и, может быть, небольшого отхода в другой какой-то мир, чуть-чуть маленького побега из реальности. И для меня мои работы, они, собственно, воплощение этой задачи. И я бы хотела, чтобы зрители на выставках или которые приобретают работы, повесят дома, да, будут постоянно на них смотреть, чтобы они получали такое же ощущение спокойствия, тишины, мира, тепла, каких-то таких вещей. Параллельно с живописью я преподаю. То есть я совмещаю профессиональную деятельность с полупрофессиональной. Преподаю тоже в области искусства, живопись, композицию, в основном композицию. То есть я работаю в студии, где мы пишем произведение, можно сказать, уже итоговое. То есть не учебная часть, а творческая и, наверное, завершающая творческая, скажем так. Пока пишешь, каждая работа любимая, а когда ее заканчиваешь, резко любимой становится следующая, которую ты пишешь. В данный момент я продолжаю работать над темой Москвы. В этот раз это коллаборация с московским метрополитеном, с творческой группой своей работаю. Нам помогают попадать в интересные места. Виды с крыш вестибюля метрополитенов, я говорила. Депо и пленэры на станциях мы проводили. И отдельно, параллельно этому ведется проект «Не сезон», когда тоже мы выезжаем в нетуристическое время, чтобы и людей было поменьше, и дышалось проще. Пишем, вот, например, работа. Недавно мы приехали из Португалии. Пишем, начинаем и уже в Москве заканчиваем. Не могу сказать, что мне близки какие-то эпохи. Скорее, просто реализм в его, достаточно пластических рамках. То есть я что-то беру из... классики не скажешь, потому что классицизм — это что-то другое немножечко. Вот что-то из советской школы живописи, что-то я уплощаю и добавляю, какие-то приемы беру из фотографий, из кино, из каких-то современных подсмотренных приемчиков. Стараюсь. Очень хочется, чтобы реализм немножко оживился, вот, скажем так. Там получается, не получается, не знаю, но реализм мне нравится, он мне близок, но хочется, чтобы он был настоящим и современным. Вот сложное такое сочетание. Не бывает ни плохих сюжетов, неудачных изначально, ни изначально каких-то неудачных, неприветствуемых, скажем так, тем или провальных. Бывает либо плохое исполнение, либо просто недостаточно найдено, что-то недокручено, недовыражено. Вот, мне так кажется. Мне кажется, что стоимость произведения искусства складывается в первую очередь из стоимости самого художника. Имя, это 90%, собственно, цены. Все остальное — это либо минимальная какая-то среднестатистическая базовая рыночная цена, и материалы. А по поводу рынка в России, в Москве, даже не знаю, что сказать, потому что его особенно и нет. Но он есть, но какой-то очень локальный, и
не открытый. И, ну, на мой взгляд, может быть, я не права, недостаточно еще разработанный. Начинающим художникам и самим себе, и вообще всем художникам можно пожелать только удачи, потому что это 99, наверное, процентов результата. Ну, то есть от тебя, конечно, что-то зависит, но маловато.